Итак, мы вернулись, да. Привет-привет, пока-пока. Солнышко светит, смотрите, как хорошо. Замечательная прогулка. Морозец немножко спал. И сейчас пару-тройку часов у нас будет прекрасной зимней погоды, комфортной. Поэтому вперед на горку. Котика своего выгулили там около дома, потому что еще незнакомые места ему. Вот. А на выходные на дачу уже увезем, потому что будет небольшое такое потепление. Вперед на горку. О, опять ночка куда-то исчезла. Но мы сейчас сделаем с вами, как всегда. Раз, два, три, 4, 5. Вперед на горку. Вперед.